Нас в гостях в студії ранковому прийшов до нас самого рання, покинувши всі свої важливі справи, Ігор Дьомін, начальник відділу внутрішньої безпеки МВС України в Миколаївській області. Доброго ранку. Доброго ранку як настрій. Отличні. Отличні? Да. Я рада вас привітати нашій студії. Скажіть, будь ласка, Ігорі Анатолійович. Для наших зрителей, ну, даже больше для наших зрителей, для меня расскажите, пожалуйста, что это за отдел внутренней безопасности, чем он занимается, что это за работа такая в милиции. Спасибо. Отдел внутренней безопасности Министерства внутренних дел был создан 31 июля 1992 года. На то время это были отделы, которые входили в состав управления внутренних дел и подчинялись начальнику управления внутренних дел. Основной задачей на то время было дело – это обеспечение безопасности сотрудника милиции, связанное с исполнением его функциональных обязанностей. Несколько раз служба реформировалась, менялось назначение службы, менялись ее задачи, функции. И на сегодняшний день эта служба уже является отдельной службой Министерства внутренних дел которая состоит из отдела управлений э, в областях и на транспорте. Подчиняется эта служба Департаменту внутренней безопасности, и дальше по вертикали Департамент подчиняется Министерству внутренних дел. На сегодняшнем этапе основное назначение службы ⁇ это обеспечение, э, обеспечение функционирования, стабильного функционирования системы Министерства внутренних дел. В связи с этим задачи стоят перед нами. Та же, которая была и с начала службы, это защита сотрудников милиции, связанная с исполнением служебных обязанностей. Это контрразведывательные мероприятия, проводящиеся нашей службой. Это и участие в приеме на службу э, с целью недопущения принятия на службу граждан, имеющих криминальное прошлое или связанное с криминалитетом. Ну и, конечно, функция – это предупреждение, выявление, документирование коррупционных деяний сотрудников милиции и также иных противоправных действий. То есть, ну, я так понимаю, что работники вашей службы должны даже на порядок быть образованнее, опытнее, порядочнее, чем те, кто работают вообще в милиции. Ну, как бы все такие должны быть, но вы же, получается, проверяете еще и их, да? И... Совершенно верно, совершенно верно. А насколько эта работа, мне кажется, все-таки тяжелое потому что вы имеете дело не с простыми там, людьми а с образованными ну, юридически подкованными будем говорить так что во первых на службу наше дело принимает только с большим опытом работы то ли в следственных органах то ли в оперативных органах и обязательно имеющие высшее юридическое образование но что касается специфики нашей службы то конечно она есть есть специфика службы это в том чтобы выявить среди большого количества честных сотрудников милиции тех которые мешают нам работать, которые Подрывают бросают все бросают да? на службу. Да. И в чем сложность нашей службы, что мы и правонарушители в нашем Министерстве внутренних дел пользуются одними и теми же приказами, одними и теми же законами, и зная об этом, они применяют контрмеры против наших действий, что осложняет нашу работу. Но нам приходится работать в тех условиях, которые есть, комбинировать, экспериментировать, использовать новейшие технологии. И кое-что у нас получается, естественно. Хотя я изучал, честно говоря, изучал опыт Грузии и Польши, так такие подразделения, как наши, имеют намного больше правовых и технических возможностей контроля милиционеров на службе. Ну а вы как-то обсуждали это там со своим начальством? Например, Очень нет? часто подставился этот вопрос о создании специального закона для нас. Однако этот вопрос на сегодняшний день до сих пор открыт. Но а все-таки вот вернемся к более к вашей повседневной работе. Я надеюсь, что все-таки все будет сделано для того, чтобы вам легче работалось, но а, бытует мнение ну, в народе среди людей, что вот те там, коррупционные действия или противозаконные действия право правоохранителей, которые вы выявляете. Вы что чаще всего там попадаются, как бы сказать, мелкие сошки, да? Что вы не трогаете больших начальников? Вы можете опровергнуть эту информацию или подтвердить? И как вы, действу... как вы действуете, когда вот вам поступает информация, что коррупционные действия хочет совершить начальник в милиции большого уровня? Спасибо за вопрос. Вопрос, конечно, всегда актуальным был в нашей службе. И наше руководство постоянно ставило перед нами задачи работать именно по высшему руководствующему составу, поскольку они имеют большой резонанс в обществе, выявление таких нарушений имеет большой резонанс в обществе и они являются наибольшим злом в нашей системе, поскольку они организовывают это и, будем говорить так, система, как говорится, гниет с головы. Вот так будем говорить в двух словах. Что касается выявления таких правонарушений, я могу сказать, например, в июне 2004 года уже нами было получено заявление от гражданина на неправильное действия одного из руководителей, немалого руководителя подразделения по борьбе с наркотиками о вымогательстве денег. Нашими сотрудниками были проведены мероприятия, совместно с прокуратурой были задержаны эти три сотрудника, в том числе и руководитель в составе группы, вымогавший и получивший незаконное вознаграждение. Все трое, они задержаны, как, как я уже говорил, уволены с органов внутренних дел именно за нарушение приказа начальника ОВД. На сегодняшний день мы ожидаем отправления материалов в суд, где суд им даст соответствующую оценку. Но что касается, ну это у нас не единственный случай, когда руководители нарушают законодательство. Сейчас мы на сегодняшний день также проводим ряд мероприятий, они имеют ограниченный доступ, то есть не могу пока говорить об этом. Но я думаю, вскоре... Вы узнаете, зрители узнают о том, какие мероприятия мы проводили. И опять же говорю, если мы получаем заявление от граждан о противоправных действиях руководителей, мы обязательно проведем проверку, основываясь на тех же принципах, которые я говорил, законность, объективность, а также не нанесение, не нанесение вреда другим честным милиционерам. Спасибо вам за, за вашу работу, опять же. А вот исходя из опыта вашей работы, опыта, насколько я понимаю, очень большой работы, скажите, а какое подразделение милиции является наиболее таким проблемным в плане коррупционных действий? Ну, давайте сформулируем по-другому. Проблемы по коррупции, в принципе, все могут подразделения быть. А вот что касается на какое подразделение мы больше всего обращаем внимание, это конечно это следствие. Сейчас был введен новый уголовно-процессуальный кодекс, очень много э, вопросов возникало по этому кодексу. Ну и конечно э, следователь имея очень большое количество прав и обязанностей, э, вершит судьбу того человека, ну, подследственно, будем говорить так. Угу. И поэтому при, если он не будет объективен, если он будет злоупотреблять, то он может большой вред нанести тому человеку, который является последствием, а также, в принципе, кинуть тень на наше Министерство внутренних дел, на наше ведомство. В принципе, так. Ну, а также, конечно, единственное, еще является приоритет в, наших, в нашей работе, является приоритет, конечно, это подразделение по борьбе с наркотиками. Мы очень много уделяем внимания этому подразделению, да не только мы, Министерство внутренних дел. Считаю, что борьба с наркотиками – это здоровье нашей нации. Да, это действительно проблема, и надеюсь, что когда-то она будет решена. А скажите, вот Насколько мне известно, вы не просто сотрудник да, вот этого отдела безопасности, вы еще и ученый, научный сотрудник. И вот как ученый, вы могли бы... Сказать нашим зрителям, вы выработали для себя какую-то формулу, формулу, с помощью которой мы могли бы вообще искоренить коррупцию в идеале в нашем обществе? Ну, давайте начнем с того, что еще ни одно государство не победило коррупцию. Мы можем говорить сейчас об уровне коррупции. Ниже коррупция, выше уровень коррупции, ниже уровень коррупции. У нас, к сожалению, на Украине очень высокий уровень коррупции. Это подтверждает очень многие международные организации. Но, а что делать? Да, этот вопрос, что делать философский В двух словах, конечно, тяжело писать, но я попробую. Я считаю, что это жесткий контроль за действиями сотрудников правоохранительных, а да не только за действиями сотрудников власти, чтобы они исполняли свои функциональные обязанности согласно законодательству и нормативных тех актов естественно, подготовка квалифицированных сотрудников, постоянное повышение их профессиональной подготовки, чтобы они знали, как это сделать, свои, исполнить правильные профессиональные способности. Ну и, конечно, немаловажно это мотивация работать в таких условиях, это материальное обеспечение и социальное обеспечение. Ну, я скажу так, в последнее время общество заговорило о люстрации. Считаю совершенно верно. иллюстрацию надо проводить в органах внутренних дел. Это необходимость проведения, поскольку есть такие сотрудники милиции, которых тяжело уже перевоспитать, и их надо просто менять. Но хотелось бы сказать, что одна иллюстрация все равно не спасет наше общество. Надо создавать условия, при которых тому или иному правоохранителю, тому или иному чиновнику было невыгодно брать взятки и злоупотреблять служебным положением. Ну и, конечно, хотелось бы чтобы иллюстрация не превратилась к сведению счетов или приведению к власти заполитизированных руководителей. А вот вы упоминали Польшу, Грузию. Грузия, в Грузии коррупция была побеждена именно так, как вы говорите. Ну не побеждена, сейчас... опять же, был снижен уровень коррупции. Был снижен уровень коррупции, однако он снизен был уровень этот, именно бытовой коррупции. В административных управленческих организаций, ну не организаций, в административном управлении была снижена коррупция. Однако, как показывали те события, которые были после реформы, это, к примеру, допустим, коррупционный скандал с министром внутренних дел, когда он был объявлен в розыске, вынужден был бежать за границу, то эта коррупция все равно осталась в Грузии, она была в высших эшелонах власти и расползалась все равно по государству, по обществу. Поэтому говорить о полной победе там нельзя, конечно. Естественно, это очень длительный процесс, процесс изменения сознания общества. Так будем. Ну, вы ранее упомянули, и насколько мне известно, что Ваша служба ведь несет не только карательные функции для своих сотрудников. И прежде всего она была создана для их защиты. Каким образом Вы можете защитить своих сотрудников? Да, действительно, одной из задач службы является защита сотрудников милиции. С целью их защиты мы в этом году уже провели 20 мероприятий. Из этих 20 мероприятий материалы все были переданы, конечно, в следственные органы. 14 уголовных производств начаты по этим мероприятиям. Это мероприятия по подкупу сотрудника милиции, нанесению телесных повреждений, контрразведывательные мероприятия проводились также в Единый реестр досудебных расследований. Ну и, конечно, департаментом внутренней безопасности также приводились мероприятия по контрразведке, где пытались сотрудникам милиции найти на него компроматериал и потом дальше, чтобы его шантажировать, будем говорить так. И вы каким образом работаете, чтобы защитить их? Ну, я еще говорил... Это комплекс гласных или негласных мероприятий с использованием технических и оперативно-технических средств. Кроме этого, естественно, есть заявления граждан, на которых мы очень опираемся. Очень много нам помогают граждане в нашей работе. Других мероприятий я не буду рассекречивать, потому что они имеют грифт секретности. А еще один такие шпигунские питания у меня. А из каких источников вы получаете вот источники, информацию? Источники у нас очень много. Дела. Это и негласный аппарат, но очень много нам помогают и граждане. И хотел бы пользуясь случаем сообщить о том, что по поводу, если вы получили информацию о неправомерных действиях сотрудника милиции, обращаться по телефону писать... 3 12 14, где можете вы сообщить также анонимно об этих противоправных против нарушениях, и мы будем гарантировать вашу анонимность. Тем более, что сейчас согласно нового законодательства анонимные сообщения о коррупции также будут рассматриваться. Еще раз номер телефона 53 12 14. 14. Это если вы хотите сообщить о неправомерных действиях сотрудников милиции. Но я надеюсь, что все-таки со временем этот телефон, номер телефона нам не понадобится, что мы все-таки будем видеть только доброе и светлое в нашей милиции. Это очень хочется. Но, а зараз еще один шпигун Питання до Вас. Скажіть, будь ласка, в які ігри Ви грали в дитинстві? Ну, хочу сказати, що у мене детства практично не було. Школа і спорт. З третьего класу я пішов на вільної боротьби. І після цього этого збори і школа. Ось это все, что было у меня в детстве. Закончил я профессионально тренироваться уже на пятом курсе института. Після того міліція, міліція, звісно, тренироваться, тренуватися, щоб був любительський спорт, не було професіонально. Ну, я думаю, що спорт це теж розвага, не, не як сказати, Непогано так. І якщо дитина зайнята спортом, то значить неї для всяких дуростей в голові місця не буде. Я нагадую, що в нашій студії був Ігор Анатолійович Дьомін, начальник відділу внутрішньої безпеки МВС України в Миколаївській області.